Хоп, ты купил новые крутые очки. Ты летаешь, и тебе кажется, что сигнал не такой мощный. С тебя лайк, подписка, с меня хак. Тебе понадобится очки, компьютер и SD-карта. Поехали. Вставляем SD-карту в компьютер, открываем SD-карту, создаем текстовый документ, выделяем вместе с расширением, удаляем. В моем случае вставляем, в твоем случае прописываем ham config support, enter, компьютер завис. Да, сохранить. Создали такой файл. А сейчас проверяем. Вставляем SD-карту в очки, в меню очков открываем передача сигнала, режим канала ручной и смотрим. У нас 3 канала. А это значит, очки хакнуты. Теперь твои очки стали в 3 раза мощнее. С тебя лайк, подписка.